Друзья и гости, рад вас видеть. Вы на Жиркоп-канале. Один из первых сигналов. Выскакивает у меня такая закрутка, как от подводной лодки. Как в глубоком детстве мне рассказывали, подводная лодка в степях Украины погибла в неравном воздушном бою. Вот на таких территориях мы работаем. Юра, он работает. Юра, ты от подводной лодки ничего не находил, запчастей каких-то? Перископно. Перископ? Да. О, видите, значит, все-таки я прав, что здесь что-то было. Сигнал невзрачный, как фольга у меня прошел, и запонка выскочила очередная. С красивым фиолетовым орнаментом или вставочкой. Это он блестит, как рубахи держались на таких. Аккуратно хожу, много помех, влажность большая, падает дождик, и прибор реагирует на все. Погода настолько испортилась, что вместо криков жира я слышу крики «тону». Слышите, как барабанит дождь? У меня сегодня не комрады, а либо инопланетные гости, либо зеленые человечки. Ну что там, вы похвалитесь чем-то? О! Сейчас не крути, наводим резкость. Это заколка какая-то, как Да, брошка такая. Брошка. И узоры красивые. А с другой стороны? Вот тут заколка была. Угу. Есть. Вот, а у Геннадия тоже запонка, как я нашел. Перстенек отличный. И монета. Я вам скажу, в таких условиях на находке даже плевать не надо. Дождь делает сам всю работу за нас. Серджо какое колечко эпическое нашел. И это серебро. Он говорит, все пишет как положено. Я говорю, где клеймо пишет? Он говорит, да по бумаге пишет. Вот. И мы уже поднимали такие кольца и тоже на старых. На старых это ихнее что-то. Да. Где остальные парни, понятия не имею. Все позамерзали, мокрые. Ждем у моря погоды. Я уже спрятался в машину, потому что дождь большой. А Вова, Вова! Где, расскажи, нашел что-то, не? Нашел что-то. А, ну все. А кто что нашел вообще? Ну, Юрец, как всегда, жир. Жир какой? А все решта нашли что-то. А, ну ясно. Ну сейчас поедем к Юре, посмотрим, что. Не, ми просто вчимося плавати, все нормально. А, ну ясно. Yellow Submarine. Лучше плавать, чем ходить. Еще хорошо то, что ходим по такому полю, песок промок и глубоко сигналы идут. Но мы его уже так вылезали здесь, что редко когда шрапнель попадается. Может будет хороший сигнал, то в онлайне попробую что-то снять. Парни организовали перекурчик, и Юрец хвалится. По описанию, я думаю, это польская пряга легионера. Но они дорогие. Дорогие такие, что ну. Все уже мокрые. Не зря мы начали про подводную лодку, даже не задумываясь. Ох! Ох! Зацеп, все. А ну переверни еще. Ох ты. Вибрана була. Поляк. Угу. Два штыка, да? Два штука. А била как? Біла як глибока монетка мелка. Как буратинка, да? Як буратинка мелка. Какой-то... А, легионер вот капнул, да. Отлично, поздравляем. Это вот Деус. И в том месте многие ходили и не зацепили. Ми там 1000 разів. Народ, магазин Фортуна проводит розыгрыш металлодетектора Nocta Simplex Plus. Иван, а где он? В дорозі. А, в дороге. Значит, для того, чтобы его выиграть,
Вам необходимо, оставляю ссылку, перейти по ней, поставить «Нравится» странице и лайк под постом. Иван мне подсказывает на странице в Фейсбуке. То есть два условия, два простых: нравится страница магазин Фортуна и лайк под постом. Все, давайте, не спим. Камрад приближается посмотреть на прягу, а мы тут одну проблему нашли, что все хотят в туалет, но настолько грязные руки, что никто не решается сходить. Погода эпическая, а? Иди смотри на легионера. Я пердоля, так он доля. То как Павлик покупал тогда в этом. Он что-то $170 за нее дал. Что это? Так висока палка, ну. Десь впав вже навіть не бачу. Вот в такой позе копателя на поле очень часто можно встретить. И в этом ничего удивительного. Там что-то есть. И у тебя самолет, Серджио? Да, Не бачу, що. Неведомая нумизматики монета. На экспертизу. А у Юрца экспертиза определила сразу же 5 пфенигов. лисий. Немцы. Да, ну и банька хорошая нужна. Это к тому анекдоте, чувак пришел ловить рыбу, на которой ему кажется, здесь рыбы нет. Тут та самая ерунда. Вова, Здесь тебя ждет жиров большая нет. стирка. Жиров нет, Костя. Я думаю, на этом все, потому что дождь заливает не только в сапогах аквариумы, но и техника уже начинает отказывать. Плавали мы в желтом субмарине сегодня, но пряга того стоила. Смотрим, еще сигнал пошел. В онлайне поднимется, и на этом заканчиваем. Шарапнель. Друзья, напоминаю, лайк на странице и лайк под постом. Не пропустите свой шанс. Я уже взял ключи у Юрца, чтобы подогнать машину. А Геннадий говорит, иди сюда, иди. Смотрите, какая спинка фибулы. Большая и на краю дороги. Здесь много мусора, и парни не хотели ходить. А Геннадий взял. Поздравляем, Гень. Спасибо. Я иду в Ивану, говорю, иди там Гена фибулу поднял. А он, а я динарик. А я динарик. Поздравляем его. Ну ли местный, а он динарик. Ну, факт. Позже покажу, потому что, говорит, кинул в карман, даже не найду. Весь в грязи. Сейчас чуть позже. У меня настолько замерзли руки и пальцы, что я не мог повернуть ключ зажигания. То я просунул палец сюда, и только чик, блин, и он тогда включился, завелась машина. И подбежал Вован, он вывалил все свои находки и побежал динарик мыть. Вот этот динарик. Он какой-то весь в железе или остатки посеребрения. Даже тяжело сказать, кто там император. Я Вове говорю, это полный пертинакс. Вова согласился. Друзья, завел я машину. Выгляжу вот так, не в лучшем виде. Весь мокрый, но коп состоялся. Потому что сейчас еще чуть-чуть, и все занесет снегом, и про коп можно забыть. А воспоминания и эмоции ты в магазине не купишь. Спасибо, что были с нами в этот дождливый день, но находки есть.
Есть. Я вам всем благодарен. Увидимся. Пока.